Всем привет, дорогие зрители! Сегодня хотел вам показать скрипт для ММ2. Вот такого вот. За мной бежит какой-то типуля. Не страшно. В общем, я... Ой, кто-то там уже... давайте включим вот эту функцию. Код мод, пожалуйста. Почему бы и нет? Включаем вот это. Вот иксы. Поле. Вот. Попробуем тут так что яйца, монетки. Хорошо, так вот там. Или еще там. И вот можем вот это типулем, мы можем его забрать аккуратно. Оружие. Можем на вообще телепортироваться, можем убить, можем кушать пифу. Вот. Можем, на карту также есть рандомные места. Можем вот, автофаз, если шериф умрет, вот, оружие забрать. Можем коин форматировать, мы будем летать, собирать это все. То есть функционал довольно хороший. Вот можно так отодвинуть аккуратненько настройки. Теперь надоемся, что у нас тоже тут есть бинты. Вот так вот. Даже тут можно и потроллить. Ладно. Пока не хочу активировать это. Ладно, можете заметить, много всякого такого. Сейчас давайте активируем. Смотри. Отвечать потом. Давайте активируем способности. Нажали эту кнопочку, она вообще забили, не так дорогие. И мы убили Норкера, он сам у нас навелся, сам убил. Вот. У нас также есть килаура, то есть функционал тут хороший. Скрипт будет у меня в описании, в комментарии написан. Вот, в качестве блокнота будет, вы должны будете скачать. Вот, там будет сам скрипт. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Также, если не знаете, куда заинтерактить ищет, можете зайти на мой ролик. Там я на моем канале сейчас есть ролик по поводу инжектора с названием Зеном. Всем спасибо за просмотр. Пока всем.